визуально осмотрели станок, чтобы на станке ничего не было. Ну, чистый станок, голая площадка. Ящик для мусора рядом должен быть. Куда обрезки все сразу скидываете, чтобы потом вот тут не лазить. Под ногами чисто, ничего. Вот это вот нормальное состояние станка, когда ничего рядом нет. Визуально подошли, посмотрели. Посмотрели на пилу, что оно у вас между щечек нормально стоит там пила не телепается вот все тут закреплено натяжка есть вот она есть этим человек занимается выставляете пилу на нужную себе высоту отпускаете сейчас заготовка какая-то заготовка определенной толщины обязательно саморезом должен быть чтобы сразу пилу в пароле вот, и опускаете на нужную нам высоту. Вот, она ага. Сбоку. Ага. Не надо делать большую высоту пилы, достаточно, чтобы вырезали и фиксируете. Если вы что-то режете большое, такой вот кубик, надо тоже вы под него настраиваетесь, поднимаете, чтобы вы могли резать. Все. Ага. фиксируете все но ну, мы большие такие не режем мы в основном небольшие режем но настраиваемся зажимаем фиксируем все визуально у нас все затянуто все закреплено щитки закрыты все все зафиксировано барашки ничего не телепается Включаем свет, чтобы нам было видно, и включаем пилу. Если надо срочно пилу остановить, вот педалька есть. Все, лента а остановится. А Сейчас покажу. Включаем свет. Всё. Не надо руки держать напротив пилы. Она нормально режет. Вырезая такие радиусы, надо чувствовать, как работает тела, чтобы вы ее не насиловали, не давили, не сжали. Если там какие-то искры полетели, остановили все. Еще один момент. Раз, убрали его, не надо там кофтями лазить. Бывает такое, что зашли в заготовку, а потом надо вытянуть. Ну, бывает так редко. Лучше дорезать до конца. Начинает тянуть назад. Вот это такой неприятный момент, когда вы можете снять ленту с направляющих роликов. Сейчас покажу. сейчас у нас натянута ориентировочно посередине uh -huh. барабана вот когда вы ее тянете вот так вот заготовку назад выводите вы можете ленту стянуть вот сюда потому что ей не к чему упираться то есть когда вы работаете здесь у нас есть он направляющий ролик uh -huh. и в него упирается пила и вы работаете нагружаете ролик вот этот вот не буду пальцами туда лазить. Вот. А когда назад тянете, можете стянуть пилу. Вот когда так пила открыта сейчас, не надо включать. А можно включить? Можно, но не надо. То есть теору быть не надо. Лучше вообще ну, да. обесточить станок и тогда работать уже непосредственно с пилой. А ну, в чому проблема основна? В ну, пилка, ось вона посеред колеса має бути. Вона іноді виїжджає сюди наперед. Ага. І тоді, соответственно, якщо вона виїхала наперед, тут вона відходить від упорного підшипника. Угу. І вони починають пиляти, тоді пилка починає гуляти, вона пише, що попало. А як ви регулюєте, якщо срочно треба буде підрегулюватися? Ось колісо. Ось. Да, на на. Ага. ось таблички. Ага. Сейчас. Так. Табличка. Пылка вперед. Если надо, колесико вот штопор не открутил. Угу. Если пылку вперед надо двинуть, пылка вперед идет. Колесико крутишь сюда. Угу. Если надо пылку назад, колесико сюда. Но руками берешь атаку. И пробуешь, да? Ну, вот дивись. Допустим, в данный момент, вот угу. дивись, пылка съехала трошки. Не по центру, она немножко да, трошки да. назад, как съезжает. О, зараз нам надо пилку двинути вперед. Соответственно, пилку вперед, нам треба сюди. Трошки Ось трошки перейдеть. крутнув і прокрутив руками. так. Хоп. Дивись, пилка піка вже на середині. Так, да, так. Все. Да, да. Все. Ось так от. Оцей весь нюанс да. було б зустріч. Ось затягнув. За... Ну, Затягувати обов'язково бо від вібрації було, відкручується і тоді пилка гуляє. Так само і тут. Тонке пиляєш, відпустив, опустив. Три секунди мож... діла, хлопці. Як можна тут? Товсте пиляєш, підняв. Ось, пиляй. Если брусок ти розпускаєш. Если на такій висоті тоненько випилю, а де звісно. спилка гуля. Конечно, конечно. Ось не І все. зафіксував. Все. Пиляєш угодно. Ну, просто это сами такие Элементарные рабочие правила, которые нужно выполнять. Я буду за этим следить нюансом. И, и вона, -то... Если все нормально, она и чистая. пилку чистая, да. Внутри есть налет, ну то налет то, то того. Да. Так, да. А так вообще нормальная пилка, все робит, все отлично. Дай бог хэлл. Суки, дивите, а насчет рекомендации, насчет станка. Как надо на нем работать Пилка. Тоненько пиляєш, опустив. Опустив, як можна тут. Тоді вона не крутиться, вона більше держиться свободно. Ну, не так круто її. Якщо буде подій великий, її, звісно, крутитиме, вона горітиме, вона не буде пиляти нормально. Учора я зробив, підрегулював, дивись, ні горить пилка, ніде нічого. Діма пробував, ясинок, ясинок отлично, Сказав, все, пилка вже гостра. А 5 хвилин тому вона була тупа, треба було нову купувати. Тому що правильно треба да. відрегулювати, подивитися. Поїхала, почала крутитися, правильно зробили, виключили, написали, не гоже, все. Я прийшов, підрегулював. все, вона гожа, вона робить все. Так що насилувати не треба, це інструмент. Бо берегти треба.